Видишь ее, Питер? Видишь птичку? Птичка! Что ж, остальное завтра. Я же теперь выдам серию случайных звуков. Питер, что тут такое творится? Лоис, мы больше не одна семья Нильсена. Мы сотня! Больше устройств, больше власти. И у меня есть идеи, как улучшить телевидение. Алло, офис сериала «Безумцы». Да, это Питер Гриффин. Могу я поговорить с Джоном Хэмом?